очень сильно взялись за наших. У меня, повторюсь, очень много там знакомых. Есть ребята, которые законно работают на фурах. Они в такие облавы попадают, что вы понимали. Прикинь, говорит, стоянка для фур, там именно сотни фур, огромнейшее поле. Приезжают спецслужбы, вертолеты, переграждают фур другими своими спецмашинами все выезды, все ограждают и начинают тупо вытягивать из кабин. Кого? Наших козаків у шароварах и индусів у чолмах. И вот они просто, говорит, в автобусы садят и сразу на детеншн, на тюрьму. Сразу, без разговоров. Там ты сидишь. Даже если вот у меня у знакомого все документы в порядке. У него все, он успел там тогда-то продлиться. Второй вот это сделал политическое убежище через христианские институты эти. Все, он говорит, у меня тупо, полностью законно. Все, но сначала они не разбираются, друзья мои. Полностью как наш пикселяторник, как под копирочку. Везут туда, а там ты уже сидишь, и ты вынужден искать какого-то юриста-афериста. Он будет договариваться о залоге на выход, потом залог, потом суд, потом признают тебя невиновным и отпустят. Ты полиняешь косариков там на 7-14. Вот так там. И это касается не только дальнобойщиков в Америке. Стройки. Вы не представляете, сколько людей мне писало со строек. То же самое. Приезжают 6 автобусов, в рассыпную эти рабочие, в масках рабочие, службы определенные, вы поняли, офицеры в масках. Все залетают с любого крана башенного, они тебя выколупают. Все, сразу на тюрягу, и потом будет разбирательство. Довольно-таки длинное. И даже если у тебя полностью все легально, пока не просрочилось, пока нифига, ты попадешь на серьезные бабки. И вот некоторые уже по пару раз попали в эту карусель. Говорит, Колобок, ты себе не представляешь, какое отношение хуже, чем... И как это все дорого и долго. И, блин, это